Здравствуйте, уважаемые любители народной музыки, баяна, гармошки, хорошей доброй песни. Сегодня у нас в эфире передача «Искры камина» по письмам. Здравствуйте, дорогие друзья. И писем к нам с каждым разом приходит все больше и больше. Мы с удовольствием их читаем. Но если немножко будем спешить и суетиться, вы простите, потому что мы хотим всех обозначить, обо всех сказать. Начнем. Начнем. Всего очень много, но мы кратко. Шатрова Фаина Ивановна поздравляет дочь с 55-летием Шумакову Елену Владимировну и 70-летием Иконникову Зинаиду Викторовну. Дочь Елена и внук Андрей поздравляют маму и бабушку Бутюгину Любовь Васильевну с 70-летием. Семьи Никифоровых, Лебедевых и Кожевниковых поздравляют с 75-летием дедушку Кожевникова Николая Павловича. Свекровь Панарина Валентина Федоровна поздравляет сноху Панарину Ларису с 8 марта. Жители поселка Аэропорт Чугаева, Суриковы, Черепанова, Хайрулины поздравляют соседку Тельманову Екатерину Александровну с 90-летием. Писала соцработник Морозова О.Б. Геращенко Надежда Анатольевна поздравляет мужа Геращенко Василия Павловича с 60-летием. Шахматова Антонина Сергеевна поздравляет свою маму Максимову Лидию Александровну с 90-летием. Зырянова Галина Ивановна поздравляет мужа Зырянова Георгия Федоровича с 75-летием. Журавлева Наталья и внук поздравляют мамочку и бабушку Кузнецову Раису с 75-летием. Федюнина Альбина Николаевна поздравляет родную доченьку с 45-летием. Брагину Клавдию Григорьевну с днем рождения поздравляют дети, внуки и вся родня. Барановой Александре Семеновне исполняется 80 лет, и ее с юбилеем поздравляют сын, дочь, 5 внучек, 2 внука и 5 правнуков. Кузнецова Валентина Павловна из Казахстана пишет, что наша передача как песенное счастье 8 лет с ними. А теперь у них свой круг поклонников передачи «Команда ГТО», готовы к творческому отдыху. В апреле в команде 7 именинников. Это Александра Лученко, Павел Николаев, Яков Низин, Татьяна Белоног, Нина Рыбакова, Татьяна Пушкарева и Людмила Еременко. Вот какое письмо. 2 сестры поздравляют друг друга. Курамшина Галина Михайловна, проживающая в Челябинске, поздравляет с юбилеем Абдулманову Халиду Миникадировну, проживающую в Бишкеле Чебаркульского района. И наоборот. Ковш Мария Николаевна из города Кыштыма пишет, что ей в августе исполняется 80 лет. Ей хотелось бы услышать песню «Раскинулось море широко». Мележечкина Татьяна поздравляет бабушку Звездину Лидию Николаевну и ее подругу Алексееву Клавдию Степановну с 90-летием. Желает крепкого уральского здоровья и долголетия. Катеринич Татьяна просит поздравить от имени всей семьи маму Чемналову Тамару Владимировну с 80-летием. Поздравьте, пожалуйста, нашего папочку, дедушку и супруга Комлева Михаила Ивановича с 65-летием, пишет Путинина Светлана из Челябинска. И свою мамочку Бандакову Веру Ивановну с днем рождения поздравляют дети, внуки и правнуки из Казахстана. Дорогие друзья, мы с удовольствием всех вас поздравляем и с удовольствием включаем для вас хорошую, добрую песню в исполнении Нины Марченко «Одинокая ветка сирени». Одинокая ветка сирени, у тебя на столе стояла. Это день твоего рождения. Мы с тобой вдвоем встречались. Да чего ж ты была красива.
А вот это письмо пришло из Челябинской области, поселок Аргаяш. Значит, пишет Гау А. Сергей Геннадий, ведущий программы «Искры камина». Здравствуйте. Когда я увидела вас на передаче «В гостях у Митрофановны», у меня навернулись слезы. Это слезы радости. Радостно от того, что передача жива. Жаль, что нет Виталия Вольфовича, но он не забыт, он всегда с нами в каждой передаче. Вот она просит поздравить февральских именинников, зятя Булаева Геннадия Васильевича с 70-летием, племянницу Булаеву Ольгу Геннадьевну, сватью Малышеву Татьяну Григорьевну и пожелать им всем здоровья, любви, удачи и мира. Ну, просит поставить песню в исполнении Андрея Пядышева. Вот такое письмо пришло из села Миасское Красноармейского района Челябинской области. Пишет вам Гау Ирина Адамовна. Очень вас прошу поздравить внучку Белоусову Аделину с днем рождения. Ей исполняется 26 марта 20 лет. Ну и тоже просит поставить песню в исполнении Андрея Пядышева. Здравствуйте, дядя Гена и дядя Сережа. Пишет вам ученица 4 класса Климова Даша из поселка Томинский Сосновского района. У моего папы Климова Виталия Анатольевича день рождения 17 февраля. Прошу исполнить для него песню «Снится мне деревня» в исполнении Андрея Пядышева. Еще одно письмо. Это у нас Уяр, город, Красноярский край. 21 марта исполняется 25 лет совместной жизни моей старшей дочери Эланы с Андреем. И еще день рождения моей крестницы Натальи Дзибура. Она ждет первенца. Хочу послушать песню вместе с ними «Снится мне деревня». С удовольствием исполняем вашу просьбу и включаем вам песню в исполнении Андрея Пядышева. Не такой уж звонкий мне достался голос, но хотелось очень мир мне посмотреть. И однажды утром в суматошный город я уехал, чтобы песни городские петь. Сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Там горячим хлебом пахнет в доме нашем, и бежит куда-то под горой река, и дорогу гуси переходят важно, и во враге шмель мохнатый пьет росу с цветка. Сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Там стеной зеленой бор стоит в июле, а зимой равнина вся белым бела. Городские песни целый день пою я, а душа ждет, не дождется, чтобы ночь пришла. Сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Письмо написал Калинин Кирилл, город Косли, Челябинской области. Он пишет: у моей любимой и единственной и неповторимой бабушки юбилей 21 марта, 80 лет. Вот он желает ей всего самого доброго и просит поставить песню в исполнении Эдуарда Обухова.
Письмо из города Пласт от Трошиной. Она просит поздравить Зою Александровну Иванову. 8 марта исполняется 86 лет. И просит Нину Николаевну Решетникову, она живет в Увелке, ей 75 лет. Просит песню в исполнении Эдуарда Обухова. Вот еще есть такая открыточка. Со станции Полетаева она пришла. Малышева Людмила Александровна. Она просит поздравить свою внучку Воропаеву Ирину Владимировну, сына Малышева Игоря Николаевича. В апреле им 20 и 30 лет. Просят поставить песню в исполнении Эдуарда Обухова. Солодкова Людмила Ивановна. У моей сестры Антонины юбилей 8 марта. Ей исполняется 55 лет. Просьба исполнить песню Эдуарда Обухова. Семянникова Тамара из Челябинской области, город Троицк. Просьба поставить хорошую песню моего любимого гармониста Эдуарда Обухова. Ну что ж. С удовольствием исполняем эту просьбу. Поет Эдуард Обухов. Возле дома нашего, на краю села, белая черемуха, ой, пышно да расцвела. Белая черемуха, ой, пышно да расцвела. Милая, хорошая, как сама весна. Расцвела черемуха, устала да не до сна. Сердце к сердцу тянется раннею весной. Расцветет черемуха, встанет мир иной. Расцветет черемуха, встанет мир иной. Соловьи, соловушка, уснуть не дают. На ветвях черемухи, когда утра поют. Вдруг потянет дедушку, да веток наломать. В черемухе суждено страдать. За любовь черемухи суждено страдать. Облетит черемуха, и весна пройдет. А любовь сердечная уснуть не дает. А любовь сердечная уснуть не дает. Ну, как-то так вот. Письмо пришло из Ясаулки от Долгачевой Г.И. Она просит поздравить с днем рождения сестру Лилию Ивановну, ей 23 марта 78 лет, сына Евгения, ему 3 марта 49 лет, песни от ансамбля Митрофановны. Вот это письмо пришло из города Озерска от Чернова Николая Ивановича. Значит, он просит 8 апреля у наших близких знакомых, у Марии Федоровны, исполняется юбилей 80 лет.
Ну и он просит тоже песню в исполнении Митрофановны. Всем желает крепкого здоровья, в том числе и Митрофановне. Пишут вам из Озерска, Челябинской области. У моей мамы Чуличковой Нины Александровны юбилей, 80 лет. Прошу включить песню «Никто тебя не любит так, как я». Здравствуйте, прошу вас поздравить через передачу «Клинк» Александра Рудольфовича из поселка Княжинский Брединского района с 80-летием от детей с песней «Никто тебя не любит так, как я». Ну, значит, никто тебя не любит так, как я, Митрофановна. Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя, ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на земле? Ну кто тебе сказал, что ровно осень я не приду, любимая, к тебе? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в вагоне у окна, а за окном чужая сторона. И вспомнил я тогда твои глаза, любимая, хорошая моя. Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Письмо пришло из Казахстана от Хамазовой Веры Алексеевны. Она просит 26 марта 2017 года Бакулиной Нине Ивановне, одной из первых участниц фольклорной группы, исполняется 75 лет. Просит поздравить, здесь есть ее фотографии, мы вам ее покажем. Дальше. Письмо от Штыковой Дили Галеевны. Она пишет: у меня есть подруга Тимошенкова Асия Галтуловна, обе они медицинские работники. 30 марта у нее день рождения. Просит поздравить, желает самые наилучшие пожелания. Вот это письмо от Светланы Кириной. 27 марта 2017 года моему отцу Кирину Анатолию Яковлевичу исполняется 70 лет со дня рождения. Просит поздравить. Ну, здесь все эти письма в исполнении Виктора Холина. Вот от Федоровой Татьяны из города Бишкиль. Просит поздравить 17 апреля нашу соседку Афанасию Людмилу Дорофеевну с днем рождения. Давай я продолжу. Владимирова Галина Николаевна поздравляет дочь, внучку с днем рождения. Дочери исполняется 18 марта 48 лет. 20 марта 2017 года 21 год исполняется внучке. Поздравьте любой песней Виктора Холина. Никитина Валентина Петровна 60-летием поздравляет племянницу Меньшикову Любовь Антоновну. Братья Павлухины и их семьи поздравляет Павлухина Владимира Николаевича с 65-летием. Продолжай. Все. Вот. Столько много песен, мы запутались. И все хотят слушать Виктора Холина. Мы с удовольствием присоединяемся ко всем поздравлениям. Самые наилучшие пожелания исполняет Виктор Холин. Рекой непогода
рекою туманы, за холодным туманом тихо солнце встает. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо. Только ты, моя мама, живи. Развлекаются дети, это часто бывает, кто на юг, кто на запад, много дел да забот. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо. Только ты, моя мама, живи. Будет вечно работа, будут вечно проблемы, и дежурные фразы, и пустые слова. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Сейчас мы с вами прощаемся. Мы будем ждать новые письма от вас. И независимо от их количества, мы, конечно же, будем знакомиться со всеми. Адрес у нас очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина».